Начну с того, что у меня, в принципе, нет праздника в жизни. Каждый день праздник 24 часа в сутки, в 365 дней в году. Но есть особые дни. Одним из таких особых дней есть 9 мая. То есть для меня это святой день. И с этого я начну свой Первый называется Ну вот и кончилась война. Ну вот и кончилась война. Добили немцев под Рейхстагом. Бойцы надели ордена и мчат домой под красным флагом. Ну вот и кончилась война. Друзей оставив на чужбине, встречает болью выжжена земля. Чего тут только не творили. Ну вот и кончилась война. Домой вернулись герои. Горит огнями вечными страна. Лежит солдат в широкополе Ну вот и кончилась война И мы читаем, слезно помним На стенах павших имена Нам не забыть своих героев Нам не забыть Москву и Сталинград Нам не забыть Хатыни и Минска слез Нам не забыть бомбежек Шквальный град Нам не забыть Мы попросту не сможем Мы явно помним бабе и я И живо Живо в памяти дуга под Курском бои среди кавказских скал и летчиков советских перегрузки. Танкистов, танкистов яростных ожоги и помнятся пехоты мажброски броски на фронт ведущие дороги и сердцем матери горя и тоски. Ну вот, и кончилась война. А может, все это приснилось? Но нет. Звенят у деда ордена, А у него друзей полна, Под львовом братская могила. Звенят у деда ордена, А у него друзей полна, Под львовом братская могила. Следующее стихотворение на эту же тему называется «Эхо войны». Мой мат втопился в горле комов, и под холодный спину зачесал. Война звучит недобрым словом, и друг и враг на фронте проклинал. Не в радость воину награды боевые. За каждый друг оставил жизнь, до сей поры летают пули фронтовые. До сей поры стреляют залпами Катюш. Память прадеду не тетка. Тревожит малость по ночам, и снится немца порванная глотка и снится крик ура на голову врагам. Ревут моторы юнкерсов, вплетаясь в бой зениток. И Киев держит натиски врага, лежат фугасом дробленные плиты. А в них лежит соседская семья. Страшна война среди городских развалин, где парки, школы, детсады. За голову схватившись все рыдает, мать принявшая ужасы войны армия уходит в наступление, свой Берлину сокращая путь. Кого улыбкою спасет везение, но у кого уж после стоя поминут. Немалый долг я чувствую на сердце, поэтому уклоняюсь до земли. За свое счастливо радужное детство, за небо в нем не знавшее. Следующее стихотворение на другую тему Называется «Философия одиночества». Я так скучаю по стране, в которой совесть выше злобы, в которой люди, словно боги, живут в своей отдельной стороне. Я так скучаю по стране один, как одиночка Бог ночами воя, Стремлюсь я вырваться на волю, будто оголтел и свободе жить. С волками жить по Да только влом, я одиночка. И жизнь готова дать за строчку, чтоб хоть на шаг, но ближе к Богу быть. Моя волчица ходит в стале, И страшно ей, как я живу, все силы трачу на мечту а о из прочной стали. В толпе, конечно, хорошо. Но не подумал. Толпа не выведет меня на пик, Толпа не пустит в сердце стих. Лишь только малость Пощекочет ухо. Я одиночка С характером свободы, Свобода выше денег и наград, Свобода у врага, отбитый Сталинград В те кровью политые годы. Свобода — это власть над мыслью, Ведущая полет за облака. Это средь гор студенная река Полна любви, их сказочного смысла. Я люблю ее. Люблю как Бога. И только так я чувствую себя живым. И только так могу быть молодым. Я только так пройду свою дорогу. Следующее стихотворение на тюремную. арестантская дума называется. Взглянув в глаза бродяги арестанту, рукой развея папиросный дым. Судьба щедра ему талантом, а мы, внимая музыку, молчим. Минорный лад цепляет души, и тонкий голос разбудит сердце музыка. Как ну свои настроя уши, конвой заслушался с тюремного. Камера, склонившая голову, поникла, и старый вор надежно слезы затаил. Голова от буйства дум притихла, пацан их слово маму усмирил. Кто может быть роднее человека, который ждет, который ждет и нас заведомо простит? Сижу уже десятку света, тюрьму пропитан и А хочется, как хочется остаться человеком и в том поймать свободы воздуха глоток. Родной земли увидеть реки и груди свои прижать тебя, сынок. Виновен я или не виновен? Лишь только Богу дано решать вопрос, а Он всегда на добром Поэтому край для хлеба вспаханных земель, любовь свою под небесами, в добре воспитанных людей. Как много жизни по ту сторону забора, по глупости своей не замечал. Судьба вручила статус вора цепив, звериный не оскал. Ты пой, парнишка, бей по струнам, не жалея, Твой волос тянет душу к небесам, А там свобода всех людей, там нету места Канала. Следующее стихотворение называется «Мама» посвящено маме. Упереться не сломаться и с пути не сбиться. В этом мире я живой, да коль есть ты. Я люблю с тобой смеяться и ночи молиться, а в ней особой радости. Люблю дарить цветы. У меня есть ты, твоя любовь, которая надолго в душе моей поддержит мудреца. Я никогда не скину с себя долго. Я никогда в любви не обрету конца. Как-то раз, проснувшись утром рано, я крикнул в небо. Боже, как я рад, что у меня есть ты, моя родная мама. Это навсегда. И нет пути назад. Я очень рад теплу твоей улыбки. Я очень рад слезу заботы вытирать с лица. И ты всегда, всегда простишь мои ошибки и обогреешь. Чудного сорванца Наверное, не просто Растить такого сына Который с бесшабашной головой Упертый, как сама трясина Еще мечтает Управлять страной Но я люблю тебя И это без причины Я эту данность пронесу века Чтоб ты гордилась таким сыном Который все же Дорастет до мужика Убереться не сломаться И с пути не сбить в этом мире я живой, такой коль есть ты, мама. Я поистине могу тобой гордиться. Я впервые признаюсь тебе в любви. Еще два можно? Нужно. Хорошо. Седой старик, следующее стихотворение. Мудрейшей мудрости поклонник. Я верой знаю небеса. Седой старик там посвященный, Словами трогает сердца. К нему я часто обращаюсь. Зову по-доброму отец, И он мне тихо улыбаясь, Врата откроет свой дворец. Старик не бог, но очень близко, Очень близко его своей мудростью достиг, Ведь не боится обелиска, Ему в радость больный стих. Мудрейшей мудрости поклонник. Я верой понимаю небеса, иду к нему как к жизни праведной сторонник, научиться слышать ангела в сердцах. Он добрый, он очень добрый, как птица радости на службе у Христа, и путь к нему был долгий, но все под силу, если есть мечта. Старик, духовный проводник, как лодочник до безмонетной платы. Меня к Всевышнему роднит и не требует в себе надо. Царство Божие на земле Его священный долг построить До да капли крови преданной мечте Таков расклад Его И Господа устроит А мне по духу это близко И я душой тянусь к Нему чтобы видеть благостные лица И на земле Созревшую мечту Стихотворение, которым закончу Написал сегодня, называется «Рассвет» Мне этот загадочный мир Открылся великой школой Как-то раз я душою остыл Хоть был совсем еще молод Неправда сковала сердца мне Кровно родного народа Да так, что забыли Бога Отца И предали славу небесного рода И все ничего Но есть одна малость любовью и долгом пропитан своими, и льется потоком священная радость. То, что все же ответим, достойно чужим. Я верю в Бога. Всевышнего чту по годам, и стелется к солнцу дорога, к славянским созревшим правда. Рядущий рассвет окутает дни и лучик духовный согреет сердца. Вспомним все, Вспомним все, что недавно забыли. Вспомним, как предали Бога Отца. Стяжательство Духа Святого. Небесный Спаситель Души. Я не приемлю культуре чужого. Я против народной злобы. Идет собирательство русского мира. Единого сила любви. Тут же уместно Пушкина имя. Его как пророка Мальдов. Воистину важное. Эпоха ломает замки, крепчает. Крепчает спасатели себе. Спасение унылой страны. Открыты врата. Мне это понятно. И дед окрыленный, сыночек, очнись, а пора. Он молвил спокойно. И все было внятно. Скучает по божьему свету. Земля. Спасибо большое.